25 октября по народному календарю отмечается День Андрона-звездочета. Самым популярным занятием на Руси в этот день было гадание по звездам, но были другие дела, которых старались избегать всеми возможными способами, чтобы не накликать ненароком несчастье. А православная церковь 25 октября почитает память троих святых мучеников Прова, Тараха и Андроника. Святые пострадали за веру в 304 году. На Руси 25 октября в народе называли днем Андрона-звездочета. В этот день было принято до полуночи наблюдать за звездами, которые, как верили люди, могли много рассказать и о погоде, и об урожае в следующем году, и о хозяйственных делах, да и даже о судьбе человека. Люди говорили, Андрон может шестом небо достать, совком звезды почерпнуть. Верили в народе, если звезды мигают, погода изменится, ярко горят к сильному ветру и грядущему сухому году. Если на небе много ярких звезд, урожай в новом году будет богатым, много тусклых – оттепели. А если звезды горели синим отблеском, то стоило ждать снега и мороза. Если же видели падающую звезду, ждали ветра и сухого года. Предсказать погоду в этот день можно было не только по звездам. Так, если ветер слабый или с легкими порывами, и направление его не меняется, то погода будет пасмурной и останется такой надолго. Южный ветер обещал тепло, северный холод, который придет вслед за низкими облаками. Что нельзя делать 25 октября? В этот день нельзя было громко смеяться. Считалось, что это навлечет на человека большие несчастья. Также нельзя было никого обижать или обижаться на кого-либо. В противном случае не видать долго счастья. На стук в дверь не спрашивали, кто там, чтобы не впустить в дом беду. Нельзя стирать, белить стены, выбивать постельное белье и гадать на картах. Человеку, родившемуся 25 октября, дана способность по звездам предсказывать будущее, а в качестве талисмана ему подходит янтарь. И о приметах погоды. Ярко светят звезды к морозам. Звезды потускнели к оттепели. Звезды мигают к погодным переменам. Звезда упала к сухому, но ветреному году. Сильно мигают звезды, будет снег. Слабый ветер и в одном направлении к пасмурной погоде на долгие дни. Гром на Андрона-звездочета, значит, наступит снежная и теплая зима. А на сегодня все. Всем спасибо за внимание. Всем доброго дня и только хорошей погоды. А что готовит нам новый день, узнаем завтра. До встречи!